Всем любителям шашлыка посвящается. Сейчас покажу вам замечательную печь барбекю, которую мы возделали в одном месте. А прежде чем посмотреть, поставьте лайк, подписывайтесь на канал и поехали. Сделали раскладочку, разбивку в том месте, где будет стоять камин. А делать мы его будем вот в таком прекрасном двору, во дворе, возле беседочки. И вот что мы сделали. Сделали небольшую стяжечку, отровняв под первый ряд, так как здесь двор имеет уклон. Мы сделали небольшую опалочку прямо из кирпича. Ничего в этом сложного нету, по размерам, и отровняли. Далее подготавливаем все наши чугунные поверхности, дверцы, тем, чтобы их закрасить. Термостойкая краска взяли в баллончиках и все это напыляем, разболтыхав, чтобы наше железо было закрыто от воздействия внешней среды. Да, вот он, первый кирпич, вот он, первый ряд. Вот оно. Все получается здорово и замечательно. Ну а дальше подготавливаем, делая полосочки, чтобы наши дверцы зольника, толпочные дверцы были зафиксированы внутри кладки. То есть мы используем такие полосочки. Да, вот положили первый ряд, на который сейчас будем уже устанавливать дверцу зольника непосредственно в варочной поверхности. Просверливаем отверстие, подгоняем и устанавливаем. За счет вот этих полосочек вкладку дверца будет держаться. Вот мы сделали 3 ряда уже, вот так это выглядит. И дверца сверху перекрывается также полосочкой, которая уложится в кирпич. И за отверстие будет также держаться кирпичные. Вот мы штыречки, гвоздики суем, которые за монолитным раствором. И поверьте, все это держится очень четко, держится все это очень жестко и надежно. Вполне. Перекрываем следующими рядами, вырезая кирпич, подготавливая уже под колосник, решетка-колосник, через который зола ссыпается, на которой горят дрова. Вот уже несколько рядов и перекрываем аркой и уже положили колосник. Установили дверцу, саму толпочную дверцу. И да, наша вся варочная топка, она расширяется. Мы делаем кирпич под углом, чтобы дрова, зола, все ссыпалось прямо через колосник, ссыпалось в зольник, чтобы легче было выгребать. Вот так вот все получается, по рядам видно. После арки мы вырезаем кирпич, подрезаем и перекрываем все это в один ряд, в один уровень. Получается довольно здорово и красиво. Выкладываем, чтобы ровно. И сейчас будем делать футуровку толпочной поверхности казана. Это вот предкаминная полка у нас получилась с кирпича. Мы его сделали, выложив на ребро. На этом уровне у нас будет шамотные плиты, шамотный кирпич, где будут сами дрова камина барбекю. И здесь мы сделали такой клиновидный кирпич красивый, самой варочной поверхности, топки, где будут все дрова. И сейчас вот на следующих рядах будем уже перекрывать, выводить дымоход. Да, мы положили металлический уголочек для перекрытия, потому что здесь не будет такого огромного жара, когда будут готовить в казане что-либо там в кастрюльках. И вот мы перекрываем, где уже сама камин, сам барбекю. В магазине лежали, продавались такие шамотные плиты, и мы решили их использовать. Здесь мы делаем выход дымохода, обкладываем и уже подготавливаем, выпиливая под варочную поверхность, под саму плиту с варочной поверхностью. Все это
шамотный кирпич укладывается на глину, мертель или подобное ей. Она такая достаточно вязкая, интересная. Но так должно быть. Это правильно. Потом она там кристаллизуется, потом она становится прочной. Проверяем, что у нас все ровненько по уровню. Укладываем глину, раствор, на которую положим плиту варочной поверхности. Глина достаточно жирная, вязкая, той консистенции, которой должно быть. Все получается четко и аккуратно. И ложим саму плиту. Вокруг плиты потом будет обкладываться плитка. Керамическая плитка в данном случае должна быть специальная, но будем делать керамическую плитку, которую выберет заказчик, типа керамогранит, с зазорами тепловыми. Вот так выходит канал дымохода из варочной плиты. Проверяем сечение, чтобы все было плавно. Выпиливаем, чтобы шло ровно и никаких не было жестких квадратных углов. И первые ряды самой поверхности камина барбекю, где будут непосредственно люди готовить, жарить мясо. Дымоход ведется в толщине боковой стенки, и чуть выше он сводится в одно. То есть вот непосредственно дымоход, идущий от казана, от варочной поверхности. Немного выступает соль из кирпичей, но потом обработаем специальными растворами, все будет чисто. Увы, но это из кирпича выходит соль. Вот у нас уже что-то вырисовывается, барбекю само, каминная часть. Вот так вот мы делаем наклонную поверхность заднюю. Это, так сказать, дымовой зуб, который должен обязательно для создания тяги. А здесь у нас идет дымовой канал от варочной плиты. Перекрываем последний ряд нашего зуба дымового таким вот образом. Плотненько замазываем все это глиной. Но получается красиво и аккуратно. А главное, все это будет хорошо работать. Ставим арочные кружала, скажем так, оправы, опоры, на которые будут выкладываться арки. Делаем это на сырой песок, в результате чего потом очень легко на следующий день вытащить. Расшебуршил песок, она опустилась и спокойненько вытаскиваешь. Вот так вот мы спиливаем уголочки, выводим наискосок, чтобы все каналы были плавно. Дымовой зуб, никаких острых углов, все под 45 немного подбираем и начинаем сводить все это в одно. Чуть выше мы эти два канала соединим в одно под трубой. И вот непосредственно уже, где мы выходим к трубе, сейчас в этом месте мы уже сводим эти два канала в один. Мы уже опять плавными изгибами соединяем дымоход, который идет от варочной поверхности, мы соединяем его в один канал. И вот здесь вот они соединяются, и мы все это перекрываем уже кирпичом, как вот сейчас вот примерно положили кирпич, чтобы вам увидеть. И дальше пойдет все одной трубой. Вот так все это выглядит изнутри.
Вот так это выглядит оттуда, что все это плавными изгибами, все под 45, и ничего жестких резких углов. Труба. Вот она завершенная. Как только мы переходим в трубу, то шамотный кирпич мы оставляем и выкладываем все облицовочным кирпичом. Первый пробный розжиг. Как правило, с зольником, дверцей регулируется поддув. Разжигаем большой пучок бумаги, дабы проверить тягу. Все разгорается очень хорошо, очень неплохо. Закрываем топочную дверцу и зольником уже регулируем. Пламя очень большое, и заметьте, ничего сюда в отверстие дым не идет, а все идет в трубу. То есть тяга работает четко, варочная поверхность работает хорошо, дымовые каналы работают правильно. То, что и должно быть на самом деле. Также проверяем, разжигаем в самом барбекю, в самом камине. Можно немного щепок дров разложить, либо вот большой пучок бумаги. От него много дыма от бумаги, поэтому проверяем бумагой. Сильное пламя, которое, как мы видим, все идет в трубу. Дымовой зуб работает правильно, внутреннее дымозавихрение работает правильно. Значит, камин и наша дымовая система, дымовые каналы работают, сделаны правильно. Это, конечно, приятно видеть, что все работает, все четко. Дым стелется по стене, прижимаясь к нему, к задней стенке, что и должно быть. Что дым и огонь не должны сюда выходить, иначе вся вот эта арка сверху становится черной, закопченной, и когда дым валит на тебя, это неправильно. В данном случае все работает четко, так как должно быть. Красиво, конечно, смотреть на огонь, красиво смотреть на пламя, но самое главное, что это понравилось нашему клиенту, заказчику. Затухло. Выложили боковые опоры для будущей столешницы, которую будем заливать из арматуры и бетона с последующей укладкой кафельной плитки уличного исполнения, керамогранит крупноформатный, чтобы была как глянцевая хорошая столешница. Здесь будет мойка, выведены уже трубы под нее подготовлены. Вот такая замечательная печь. Вот так вот здоровско все у нас получилось. Нам самим нравится. А главное, что если работает исправно, и клиенту это все будет нравиться, и клиент будет доволен. Спасибо за просмотр. Спасибо всем. Хорошего настроения. До встречи.